Всем привет! Меня зовут Александра Краснобаева. В этом видеоуроке я хочу вам показать, как вязать вот такой интересный круглый вырез с открытыми петлями. Вы потом эти открытые петли можете снова набрать на спицы и обвязывать этот вырез как угодно. Давайте приступим к уроку. Я предлагаю связать вот такой вырез с открытыми петлями. Он очень удобен в вязании тем, что вы можете потом эти петельки нанизать на спицу и вязать дальше вверх обвязку, какую вы хотите. Можете сразу все петельки закрыть, можете провязать просто резинку 1 на 1, 2 на 2, она будет очень аккуратная, без дырочек. Вы можете сделать ложную кетлевку, вы можете сделать какую-то загибку или связать воротник-стоечку или воротник-хомут. Вот такой аккуратный, четкий, полукруглый вырез получается, если мы будем вязать наши половинки поворотными укороченными рядами, что сейчас мы с вами и сделаем. Давайте сначала рассмотрим описание вязания моего выреза. Давайте посмотрим на описание. Вот так выглядит мой вырез как бы в готовом изделии. Представим, что это какая-то кофточка, свитерок. Я на плечи оставила по 5 петель. Одна петелька справа и слева у меня кромочная. И 20 петель отвела на вырез. 10 с одной стороны мне нужно убавить и 10 с другой. И глубина моего выреза 10 рядов. Всего 32 петельки. Вот эта половинка моего круглого выреза. Я разделила ее на 5 секций. Я здесь отмечаю только лицевые ряды. И сейчас расскажу, как их вязать с учетом того, что мы вяжем укороченными поворотными рядами. Как сделать расчеты на такой вырез и в каком случае у нас получатся укороченные поворотные ряды, есть отдельный видеоурок на эту тему, ссылка под видео в описании. Самое важное здесь, чтобы у нас в каждом лицевом ряду была какая-то убавка, чтобы не было ни одного пропуска. Тогда у нас получатся красивые укороченные ряды. И здесь я нарисовала еще просто в клеточках, как будет выглядеть мой вырез, для того, чтобы оценить его закругленность. Ну что, давайте теперь будем вязать. Я буду отмечать то, что я вяжу вот на этой небольшой схемке. У меня первый ряд, я ставлю точечку, и я буду сейчас по центру убавлять 4 петельки. Вот, представим, что вы провязали вперед или спинку, и вам дальше нужно оформлять вырез. Это петли вашего вязаного полотна. Ниже представьте, что оно необходимой длины у вас, и теперь мне нужно оформить вырез. Как я это делаю? Мне здесь нужно будет по центру оставить 8 открытых петелек. 4 у меня с одной стороны и 4 с другой стороны. То есть мне нужно не довязать до этого места и оставить эти петли просто открытыми. Я снимаю кромочную, это моя первая петелька. Дальше у меня по описанию 5 петель плеча, я вяжу 5 лицевых. Буду я вязать все лицевыми петельками, чтобы вам было понятнее, но вы можете вязать свой узор. Так, 5 петелек моего плеча, кромочная, 5 петель плеча. Дальше по своей схеме я вижу, что мне нужно убавить 2 раза по одной петельке, то есть я провязываю их 1, 1. Дальше 2 петельки 2 раза, то есть я провязываю 1, 2, 1. Дальше 1, 2, 2. И дальше, по идее, у меня идут центральные 4 петельки с одной стороны и 4 с другой. В центре 8 петель. Вот здесь как раз это хорошо видно. Я внимательно считаю петли на правой спице. 2, 4, 6, 8, 10, 12. И отсчитываю 12 с этой стороны. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Вот эти петельки по центру у меня должны как раз быть равны 8. Проверим. 2, 4, 6, 8. Все верно. Значит, здесь я провязала правильно. Я всегда делаю такую проверку. Я не довязываю эти петельки. Сразу же вот так разворачиваю вязание. Делаю здесь накид. Вот так. Просто накидываю ниточку на спицу. И вяжу дальше все петельки изнаночными до конца ряда. Вы вяжете свой узор. Таким образом я вяжу укороченный поворотный ряд и оставляю центральные петельки открытыми. Так, провязала я рядок, в конце кромочная. Дальше смотрю по своей схеме,
Здесь напомню, что у меня только лицевые ряды отмечены. Ставлю следующую точечку. В следующем ряду мне нужно убавить 2 петельки, то есть я должна не довязать 2 петельки. Сначала я не довязала 8, теперь не довязать 2 и развернуться в этом месте. Здесь я уже ничего не считаю, я просто вяжу до тех пор, пока у меня перед накидом не останется 2 петельки. Как это определить, сейчас вам поясню. Тот накид, который мы сделали, он очень хорошо заметен. Здесь появляется такая дырочка некрасивая. И этот накид, он не относится ни к какой петле, он как будто бы просто болтается непонятно откуда. И как раз вот это и есть та самая граница. Граница между теми петельками, где мы повернули, накид. И вот эти 2 мои рабочие петельки я оставляю на спицах. Я их не провязываю. Разворачиваю снова свое вязание назад. Делаю точно такой же накид. Накиды мы делаем всегда при повороте обязательно. Потом мы их провяжем 2 вместе с соседними петельками, и тогда у нас не будет дырочки на вот этих переходах, на вот этих стыках. Эти накиды нам позволяют потом сделать полотно максимально аккуратным. Дальше кромочная. Так, провязала я уже 4 рядочка, и видите, здесь становится заметным, что тут рядов больше, здесь меньше, у нас получается закругление. Здесь петельки не теряем, у меня спица коротенькая. Так, смотрю, что мне нужно провязать дальше. Снова 2 петельки я не довязываю. То же самое, вяжу до тех пор, пока у меня на спице не будет виден накид и 2 лицевые. Вяжу не считая, хотя вы тут можете считать: кромочная, петли плеча и те петельки, которые нам нужно убавить выше. Вот так, 2 раза по одной. Смотрите, вот снова моя дырочка, накид, и 2 петельки я не довязываю. Разворачиваю вязание, снова делаю вот такой накид и вяжу все петельки до конца ряда. Так я провязала уже 6 рядов своего выреза, всего у меня 10. Мне нужно провязать еще 4. Готово. Видно, как формируется вырез. Давайте посмотрим, что нам нужно вязать дальше. Дальше я уже буду не довязывать одну петельку. Если отмечать здесь, на этой схеме, что мы делаем, мы связали наш первый рядочек лицевой, не довязали 4 петельки, если смотреть вот так по центру. Дальше мы не довязали 2 петельки, потом снова 2, и сейчас мы не довяжем одну петельку. Я беру свое вязание, кромочную снимаю и вяжу до тех пор, пока у меня не останется накид и одна уже петелька. Накид хорошо очень чувствуется пальчиками, вот я вижу дырочку, накид, следом лицевая. Разворачиваю вязание, снова делаю накид при повороте, вяжу все петельки изнаночными до конца ряда. В конце у меня кромочная. Разворачиваю и смотрю, что дальше. Дальше мне снова нужно не довязать одну петельку. И это будет пара лицевой плюс изнаночный последних рядов. Так, здесь уже можно посчитать. В последнем ряду я считаю петли плеча, чтобы точно все было правильно. Кромочная и 5 петель плеча. 1, 2, 3, 4, 5. Вот, верно, у нас накид, и одну петельку мы не довязываем. Мы связали все правильно. Разворачиваю вязание, снова делаю накид и вяжу эти 5 петелек с кромочной до конца ряда. А затем в следующем ряду я петельки плеча уже закрываю. Так, и теперь давайте закроем. Я провязываю просто лицевую и протягиваю ее сквозь предыдущую. Стараемся провязывать не туго, чтобы не стянуть петельки плеча. Эти петли можно оставить открытыми на спицах и потом сшить горизонтальным трикотажным швом петля в петлю. Накид мы не закрываем, не трогаем. Все, мы на этом остановились. Здесь ниточку можно закрепить. И теперь нам нужно провязать вторую половинку нашего выреза. Вот эти петельки я пересниму на нитку, возьму иглу. Главное эти не потерять.
И пересниму петельки, которые у меня сейчас образовались за счет вязания укороченными поворотными рядами, и центральные 8 петелек я тоже уже не буду провязывать, я их тоже пересниму на ниточку с иглой. Так, вот они как раз начались центральные: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вот так. И мы можем оценить, какой вырез у нас получился. Вот что у нас получилось: открытые петельки, полукруглый красивый вырез. И потом вот эти накиды мы провяжем 2 вместе с соседней петлей. Тогда у нас не будет дырочки, и петельки все будут очень плотно стоять друг к дружке. Что нам дальше делать с вязанием вот этой части? Мы начинаем вязать тоже с лицевого ряда. Мы начинали вязать с лицевого ряда здесь, не довязали петельки, и также начнем с лицевого ряда здесь. Нужно обязательно взять новую ниточку, тут по-другому не получится. Здесь будет кончик спрятан. Потом, когда вы будете делать обвязку по вырезу, вы в эту обвязку этот кончик спрячете. Я беру вторую ниточку, просто накидываю ее вот так на пальчик. И продолжаю вязать все петельки просто лицевыми. Первую тоже провязываем, чтобы не было здесь дырочки. Она у нас не кромочная, она у нас первая рабочая. И вяжем до конца ряда. Так мы вяжем наш первый лицевой ряд с этой стороны. Конечно же, я тоже ставлю отметку, что это мой первый лицевой ряд. Теперь я буду брать это все дело в кружочек. То есть я сейчас провяжу лицевой ряд, а уже в изнаночном ряду остановлюсь ровно здесь, не довяжу вот эти 8 петель, потому что с одной стороны мы делаем повороты в конце лицевого ряда, а с этой стороны мы будем делать повороты в конце изнаночного ряда. Значит, я провязала петельки лицевого ряда, переворачиваю и вяжу петельки изнаночного ряда. Вяжу изнаночными, вы вяжете своим узором. И так как у меня уже петельки центральные на нитке, я просто останавливаюсь вот тут с краю и разворачиваю вязание, обязательно сделаю накид. Так, вот смотрите, я довязала до конца. Дальше у меня идут петельки, которые на нитке, 8 центральных петель, эту ниточку подтянем. То есть я останавливаюсь здесь, разворачиваю свое вязание и отмечаю следующий ряд. В следующем ряду в конце изнаночного мне нужно будет не довязать 2 петельки. Так, вяжу я этот ряд, делаю обязательно накид. Вот так, просто накидываю ниточку на спицу и первую петлю обязательно провязываю. С этой стороны у нас кромочных нет. Вяжу все петельки лицевыми. В конце кромочная. Готово. Разворачиваю вязание, вяжу изнаночный ряд, и, как вы помните, в конце изнаночного ряда не довязываю 2 петельки. Так, вот у меня накид, эту ниточку подтянем. Вот у меня накид, не забываем, что накид у нас не считается. И 2 петельки мы не довязываем. Разворачиваюсь и буду вязать следующий ряд. Отмечаю его в описании. То есть мы не довязали один раз 2 петельки. И сейчас будем не довязывать еще 2 петельки. Вот этот мой третий лицевой ряд отмечаю кружочком. Так, обязательно делаю накид при развороте и вяжу все петельки до конца ряда. В конце кромочная. Готово. Эта петелька все время у нас пытается выскочить, мы ее подтягиваем. Разворачиваю и снова здесь в конце ряда изнаночного не довяжу 2 петельки. Кромочную снимаю, вяжу дальше петли своего узора. Обязательно смотрю внимательно. Вот, нашла. Вот мой накид, дырочка. И 2 петельки я не довязываю. Разворачиваю снова,
делаю накид и вяжу следующий ряд. Сейчас мы его как раз отметим в описании. Обязательно отмечайте каждый ряд, чтобы не запутаться и не связать лишнего. Особенно это важно при вязании выреза, потому что у нас обе стороны должны выглядеть симметрично. Так, смотрите, я в следующем ряду изнаночном не довяжу одну петельку. Разворачиваю вязание, вяжу изнаночный ряд, кромочную снимаю и пальчиком чувствую, где у меня там будет сейчас накид. Так, вот, смотрите, накид и одну петельку не довязываю. Разворачиваюсь, снова при повороте делаю накид и вяжу уже последнюю пару, лицевой плюс изнаночный ряд. В лицевом ряду все петельки провязываю и дальше смотрю, что мне осталось. Вот мне осталось еще не довязать одну петлю. Вот это мы связали, и осталось связать еще вот этот рядочек. Значит, в изнаночном ряду не довязываю одну петельку. Вяжу 5 петель плеча. Помните, тут я уже считаю в последнем ряду петли плеча. Кромочная 4 и 5. И да, все верно. Вот накид и следующая рабочая петля. Разворачиваю вязание. Мы провязали все рядочки. И здесь мы теперь просто петельки закроем. Я провязываю их лицевыми и вдеваю в предыдущую петлю, протягиваю через предыдущую петлю. Вот так, петельки плеча мы закрыли почти. И давайте оставшиеся петельки на спице мы на ту же ниточку переснимем, посмотрим, что у нас получилось. Так, я беру иголочку, вставляю эту же ниточку. И эту же ниточку я вставляю в оставшиеся петельки на другой спице. Все петли открыты, и мы с ними дальше можем работать как угодно, как нам будет удобно это делать. Так, эту ниточку подтягиваю. И ниточку, на которую я петельки нанизывала, тоже желательно подтянуть, потому что она может искажать наш внешний вид выреза. Вот какой вырез у меня получился. Здесь одна петелька немножко, вот так ее подтянуть тоже нужно. Вот какой вырез у меня получился. Все петельки открыты. И дальше вы можете спокойно их снова нанизывать на спицу и вязать любую обвязку. Мне кажется, получилось очень аккуратно. А вот этот кончик, который на изнанке, вы потом в эту обвязку спрячете. Сейчас можно и ложную петлевку начинать, и просто сразу резинкой 1 на 1, 2 на 2, и просто лицевой гладью или воротник стоечку сделать. И обязательно, когда вы будете все петельки провязывать, накид провязывайте 2 вместе с соседней петлей. Вот накид, 2 вместе с соседней петлей. Дальше здесь накид, 2 вместе с соседней петлей, чтобы у вас не было дырочек. И здесь то же самое, только здесь мы накид провязываем 2 вместе с соседней петлей слева, то с этой стороны накид 2 вместе провязываем с соседней петлей справа. Вот так, тогда у нас не будет никаких дырочек. Я вас поздравляю, мы закончили с вами вместе вязать. Я думаю, что у вас получились такие же аккуратные вырезы. Обязательно смотрите, как делать расчеты на этот вырез в моем отдельном видеоуроке. Ссылку оставлю под видео в описании. Ну и если вам это видео понравилось, нажимайте «Мне нравится», подписывайтесь на мой канал и делитесь этими видео со своими друзьями. Спасибо!